снова был стук по закачке газа. От соседей сверху слышны взгляды. На кухне тут уже накачали газа. Запах непонятный. Вот, стук произведен по закачке газа сразу. Только зашел на кухню, уже был стук. Сразу закачивает газ. Чтобы навредить моему здоровью, вызвать болезни. Мои звуки. Они закачивают во время пищи, во время еды, чтобы отравить еду, чтобы вызвать болезни. Во время питья, чтобы отравить воду, вызвать болезни. Во время, когда я хожу в туалет, тоже чтобы вызвать болезни. Во время переходных процессов в организме. Они все время пускают эти газы, отравляющие токсины, для вызова непоправимой болезни у меня, с целью нанесения вреда моему здоровью. Преступники, изуверы, которые приходят в 48-ю квартиру при пособничестве спецслужб, которые снабжают аппаратурой для слежки незаконной и прослушки, а также токсинами этими и газами. Вот, сразу поехал автомобиль под окнами брызгать окна. Слышен был мотор. Это все делается в те моменты, когда я принимаю пищу, готовлю, пью, сплю. Они полностью отслеживают при помощи своей аппаратуры, которая снабжает их спецслужбы. И эти преступники из гражданских активистов, из их нештатных сотрудников, так называемых, выполняют. Это все нанесение вреда моему здоровью. Вот они выполняют. Нештатные сотрудники спецслужб. Организованные и прикрываемые, и снабжаемые аппаратурой, связью, всем. Незаконную ведут прослушку и слежку. А также незаконное отравление, нанесение вреда моему здоровью. Это длится уже больше 3 лет. Это преступление их, о котором я неоднократно обращался в органы, полиции, других спецслужб и получал отписки о том, что ничего не обнаружено. А преступники как действовали, так и действуют, покрываемые этими же органами, получается. Потому как они прекрасно знают, и я это вижу, по их действиям и поведению. У них их действующий закон не пойман не вор. Вот так они действуют, эти спецслужбы, органы правоохранительные, вместе со своими пособниками, внештатными сотрудниками гражданскими, используя спецаппаратуру, спецяды, спецтехнику против мирных людей, против гражданских лиц. Они ведут такую подлую тайную войну по нанесению вреда, ущерба здоровью и искусственному вызову болезней.
Были слышны стуки закачки газа от соседей сверху. И все это производят в моменты готовки или приема пищи, чтобы навредить, отравить пищу и вызвать болезни. Снова был слышен стук по закачке газа. Опять стучат. Производят закачку газа постоянно. Так же, как и ходят за мной по комнатам. Следят и там в каждой комнате, где я нахожусь, закачивают газ. Газы бинарного состава, которые взаимодействуют с теми ядами, которые брызгают на окна. Уже накачали полную кухню газа. Этого газа чувствуется горечь во рту, которой не было до их стуков и появления этого отравляющего газа. Да, после этого появляется горечь во рту. Таким образом они вызывают заболевания искусственные, преступники. Вот опять произвели удар по закачке газа. Вот уже трижды или четырежды произвели закачку газа сверху от соседей. И чувствуется горечь во рту, теперь уже начинается давление на голову из-за воздействия этого газа, который они закачивают, потому как он по своим характеристикам жирорастворимый, нервно-паралитического действия, относится к классу этих ядов, действующих на нервную систему и сосуды. Такие они газы применяют, эти мерзавцы. Без цвета и запаха, но вызывающие ощущение холода или жара. И так они со всех сторон обрабатывают квартиру этими токсинами. Сверху от соседей из квартиры 48, с улицы автомобили. Отравители ездят, брызгают и выстреливают из пневмопушек. И со стороны дверей от соседей тоже брызгают перед дверью, чтобы затягивало эти пары и смешивалось в комнате, создавало концентрацию отравляющих веществ, которая при длительной экспозиции вызывает нарушение здоровья искусственное, вызывает болезни. Вот какой у них план действий, какая схема у этих преступников-отравителей при поддержке спецслужб, снабжающих их аппаратурой для незаконной слежки и отравления. Эти яды всасываются как через дыхательные пути, так и через кожу. Действуют независимо. Поражают полностью весь организм через кожные покровы. Проветрить квартиру не дают мерзавцы, так как под окнами постоянно ездят автомобили десятками, которые тут же проезжают и забрызгивают эти токсины внутрь квартиры или выстреливают при помощи пневматических устройств сгустки аэрозольных паров токсинов и газов. И дежурят они и управляются при помощи спецаппаратуры, которая отслеживает мои действия в квартире, что бы я ни делал. То ли открыл я окно, то ли зашел я в туалет, то ли зашел я в ванну, то ли готовлю я, то ли я ем, то ли отправляю естественные нужды. Все они отслеживают
24 часа в сутки эти мерзавцы и производят отравление, систематическое, планомерное, для вызова непоправимых болезней, нарушения здоровья, целенаправленного. В этом задействованы десятки и сотни человек. Этих нештатных сотрудников, этих мерзавцев, отравителей. Все мои заявления, все образцы токсичных веществ, которые я предоставлял в полицию и другие органы, они отказывались принимать. Никто и не принял, ничего, никаких экспертиз не провели и сделали отписки. Вот и вся работа органов по защите граждан Украины. Citroen N4818 ВУ будет отравляющим газом неватным. Опять сливают воду в туалете и пускают газ. И снова сверху сливают воду, пускают газ. Соседи сливают воду в туалете и пускают газ. Стоит белая газель задом, АН-59, 5789 МС номер. Н-5789 МС дует отравляющим газом. Отравляющим газом эта газель, а тут же едет, брызгает. АН-1638 ИН. Какая преступная деятельность ведется у меня ежедневная. Даже в праздники, даже в пасхальное воскресенье. Брызгает АН-05 Шкода. И сверху снова сливают воду и пускают газ. Качаем. Ладно. Не унимается. Слышны стуки. Снова сливают в туалете и качают газ. Едет, брызгает АН-0980 МС. Писал Шкода. Слышен был удар по закачке газа от соседей сверху. Был слышен стук по закачке газа. Едет, брызгает окна. АН-41, 43 ЕТ Мазда. Черная. Был стук по закачке газа. Далее. Соседи сверху пускают газ в туалете. Воду. Соседи сверху сливают воду и качают газ. Туалет. Тут же опять не проходит и полминуты. Сливают и качают газ. Непрерывно сливают, газ пускают.
За окном стоит ВДВ. Семерка Н16 75. Ага. Сегодня за утро третий раз приезжает, дует отравляющим газом. Новая семерка Н16 75 АХ дуло отравляющим газом мне в окно стоял. Тут едет АН-1865 ВИ, брызгает. Шестерка. Соседи сверху опять сливают воду через каждую минуту, полминуты, сливают воду и качают газ. Вот даже тупо по этому механизму газовой закачки своими. Чтобы закачать эти токсины все. К подаче воды присоединена тоже система подачи газа и отравляющих веществ. Снова производят ступи закачки и сливают воду, прикрывая шум газа. Вот стоит и качает сейчас. Я сейчас в ванной, а он надо мной стоит, падла, и качает газ. И так каждый раз, когда я захожу в ванну. Та падла, которая приходит туда, соседям наверх, преступник, постоянно сопровождает меня со своим пассивным радаром, следит незаконно и качает газ. Таким образом, они хотят нанести вред моему здоровью и вызвать неизлечимые болезни. Уже проехал, побрызгал. Был слышен стук по закачке газа. Проехал, побрызгал. Ланос серебристый. Слышен стук по закачке газа сверху от соседей. Тип падает. Брызгает АН-74 55 ехал. Ладно. Чем?
Опять смывают ночью, пускают газ. 12 часов ночи. Качают газ. А в туалете спустили воду из газа. Опять сливают воду. В туалете и пускает газ. Будет назад ехать. Н0019 ездит брызгает окна. Мерзавец. Снова сливают в туалете воду и газ пускают. Мрази. Даже ночью. Это уже час ночи. Опять сливают. Н1675 АХ семерка стоит, брызгает мне окна подула цвета. На кухне закачивают газ. Повод был ступно закачивать. В квартире 48 минут проезжают автомобили через каждые 10 секунд. Но подъехал автомобиль, бывает отравляющий газ в окно.
идут по закачке газа от соседей сверху и спуск воды. Постоянно качали газ. Только что выключили. Вот. Был слышен шум газа. Как только я освежаю воздух, они сразу включают газ. Слышны стуки были по закачке газа от соседей сверху. Слышны шаги.